Итак, родные, всех приветствую на нашей сегодняшней световой работе. И, как всегда, мы приглашаем всех начать осознанно дарить свою любовь и свой свет единому. Итак, родные, давайте пожелаем с вами сгармонизироваться, разжечь сияние наших сердец, заполниться сиянием любви, полностью сонастроиться с сердцем и настроиться на энергии канала. Итак, родные, мы вновь приветствуем друг друга, мы обновляем нашу сонастроенность и обновляем сонастроенность со всеми структурами, что объединяют нас, укрепляют наше единое божественное сердце. Как и приветствуем мы все души Земли и приветствуем душу самой Земли. Мы приветствуем с вами нашу любимую Гаю. Мы обнимаем ее своей любовью, в искренней радости и любви, благодарности. И настраиваемся с ее божественным сердцем. Мы настраиваемся также и с центральным планетарным кристаллом, с железным огненным ядром Земли. Мы также настраиваемся и с ее божественным, прекрасным телом, все глубже и глубже, ощущая, осознавая чувственно, что мы едины, мы одно, единое неделимое целое. Итак, родные, мы настраиваемся с царством минералов, растений, животных. Мы настраиваемся с сакральными структурами в плотном теле Гаи. Конечно же, мы приветствуем и материю. И мы также, родные, далее настраиваемся и по триединству плотной материи. А значит, мы вновь обращаемся к священному ключу триединства Мать, Отец, Дитя, который проявлен повсюду и во всем. И мы с вами вновь обновляем нашу сонастроенность по этому ключу, ибо это важнейший ключ всех процессов вознесения и воссоединения. Итак, мы с вами настраиваемся с мужским аспектом, с проявлениями Божественного Отца. Мы с вами настраиваемся по огню, земле, настраиваемся по их сакральным формам тетраэдру и гексаэдру. Мы также настраиваемся по левому полушарию мозга и настраиваемся по элементарной частице протону. Также, родные, мы с вами приветствуем и настраиваемся с Божественной Матерью, значит, настраиваемся с женским аспектом, женской энергией, которая проявляется через первые элементы воды и эфира, и мы настраиваемся с этими первоэлементами, как и с их сакральными формами. Это
икосаэдр и додекаэдр. И мы сонастраиваемся также по правому полушарию мозга и по элементарной частице электрону. Мы сонастраиваемся также и с третьим аспектом, аспектом божественного дитя, что проявляется через первые элементы воздуха и сферу творения. Мы сонастраиваемся с октаэдром и сферой, как и сонастраиваемся с мозолистым телом, сонастраиваемся с элементарной частицей нейтроном. Настроившись со священным триединством, божественным триединством и его проявлением, мы также, родные, желаем сбалансировать потоки прошлого и будущего, балансируя их на момент сейчас, выравнивая их на момент сейчас. Далее, родные, мы с вами продолжаем нашу сонастроенность. Мы сонастраиваемся и по обновленной чакровой системе, которая проявлена как в плотном теле, так и в расширенности до уровней космосов. И мы с вами сонастраиваемся по обновленному звучанию первой чакры, миролюбию. Настраиваемся по второй чакре, божественному сотворению. Настраиваемся по третьей чакре, божественному принятию. По четвертой, лотосу жизнетворения. Мы настраиваемся по звучанию жизни, по свечению божественной природы, по целостности и единству всего. Далее, родные, мы с вами желаем обновить наши сонастройки и по полям, что окружают нашу Землю, и потому мы сонастраиваемся с полем Христа сознания, приветствуя Христа и Марию, как и множество других прекрасных учителей, владык, вознесенных мастеров, наши высшие космические аспекты. Мы также приветствуем и сонастраиваемся с сетями святых, сетями Богородиц, сетями сознания Кришны Вишну, сетями сознания Будд. Мы также настраиваемся и по магнитному и гравитационному полям. Мы также, родные, настраиваемся и по полям Меркаба, Меркивик, Меркива, Меркита, Меркава и Меркина. Далее, родные, мы с вами продолжаем настраиваться, приветствуя уже нашу Солнечную систему и, конечно же, приветствуя наше Солнце. Так мы приветствуем Солнце в его троичности, а значит мы приветствуем трех Ра, души планет, души Солнц форматов 3.0, 3.2 и 3.4. Мы приветствуем и всех служителей и управителей Солнца и солнечных логосов. Мы приветствуем
солнечных патрисов и патрисий, приветствуем Майтрей, всех солнечных богов, всех других служителей солнечного логоса. Также, родные, мы с вами сонастраиваемся и с другими планетами нашей столицы мира. Мы с вами сонастраиваемся с Меркурием в троичности. Мы приветствуем Венеру. Сонастраиваемся мы, приветствуя со всеми многомерными, непрерывно расширяющимися аспектами этих прекрасных планет, их душ. Мы приветствуем с вами вновь Землю в троичности. Приветствуем и Марс, Юпитер, Сатурн, Уран. Мы приветствуем Нептун, Плутон и Харон. Приветствуем множество других планет, которые не проявлены на плотном уровне, но тем не менее присутствуют в нашей системе. Мы посылаем всем любовь и приветствие нашим божественным сердцем. Далее, родные, мы с вами расширяемся и приветствуем, сонастраиваясь со всеми космическими просторами. Мы приветствуем, конечно же, наших прекрасных космических кураторов, а через них мы укрепляем связи со всеми космическими цивилизациями, всеми душами космосов, всеми космическими структурами и сетями. Итак, родные, мы с вами приветствуем наших прекрасных кураторов с Плеяд и обновляем наши сонастройки в их расширяющейся аспектике. Мы также приветствуем кураторов с Ориона, Сириуса. Мы приветствуем кураторов с Арктура, Веги и Лебедя. Мы сонастраиваемся в любви, радости и сотворчестве все глубже и глубже, переплетаясь структурами своих сердец. Мы также сонастраиваемся и с божественным единым божественным сердцем нашей галактики в Млечный Путь. И далее, родные, мы продолжаем сонастраиваться с прекрасными богами. Мы приветствуем наших божественных родителей, Отца и Мать человечества, Отца и Мать мироздания. Мы приветствуем и сонастраиваемся с пантеонами богов Кришна Вишну и пантеонами богов Будд. Мы приветствуем множество других богов, что приходят с очень высоких квантовых уровней, которые приходят впервые в космосы, в эту систему космосов и обогащают ее с радостью своими творениями, уникальным сиянием своих сердец. Мы приветствуем всех этих богов, творцов и богов-основателей, как и приветствуем мы богов и богиню времени и вечности. Мы приветствуем и райских птиц, райские сады.
Мы приветствуем всех солнечных богов, как и приветствуем и настраиваемся с великим космическим управителем, с великой любовью и радостью мы посылаем любовь всем богам, творцам и основателям, всем мы настраиваемся с ними в едином сиянии нашего единого божественного сердца. Далее, родные, мы с вами настраиваемся с энергиями Святого Духа, который вездесущ, питает все живое своим дыханием. Так, родные, мы с вами приветствуем великого Духовную Мать Мира. Мы приветствуем и все небесные силы, всех серафимов, херувимов, и силы, престолы, власти и начала, всех архангелов и ангелов. Так, родные, мы также с вами приветствуем и настраиваемся с построением Святого Духа, а потому мы вновь приветствуем и настраиваемся с Архангелом Астарионом, чье служение охватывает все мироздание. Мы приветствуем и Архангела Калиона, служителя Вселенского Логоса. Приветствуем Архангела Метатрона, служителя Галактического Логоса. Приветствуем Архангела Гелиуса, служителя Солнечного Логоса. Мы приветствуем Архангела Мельхиседека, служителя Планетарного Логоса. Мы приветствуем и сонастраиваемся с Архангелом Узиилом и его радужным пламенем и радужным лотосом, что объединяет в себе первых 7 архангелов, их 7 пламен и 7 лучей, ибо они едины, обрели новую степень единства, хотя и всегда были неразделимы. И мы приветствуем Архангела Заткиила, Архангела Уриила, Архангела Рафаила, Архангела Гавриила, Архангела Джифиила, Архангела Чемуила и Архангела Михаила, а также Архей, Аметисту, Аврору, Марию, Надежду, Любовь, Кристину и Веру. Мы приветствуем их в их единой песне, единой мелодии любви, которая играет музыкой их лучей, их пламен, то сияет в едином радужном цветке лотоса. Мы также, родные, приветствуем с вами и звонаря, и звонницу небес. А значит, и сонастраиваемся по звучанию, обновленному звучанию божественной октавы. Так мы настраиваемся с нотой до, что
дарует божественный огонь. Настраиваемся по новому звучанию ноты ре, что рождает единство в творении. Настраиваемся с нотой ми, что дарует милосердие и сострадание. Настраиваемся с нотой фа, что дарует философию божественного присутствия. Мы настраиваемся с нотой соль, что несет исцеление светом единения и светом истин любви. Мы настраиваемся с нотой ля, что проявляет любовь, и с нотой си, что несет свет истин. Настраиваясь с энергиями Святого Духа, мы с вами настраиваемся и с божественной непрерывностью божественного дыхания, настраиваясь по единому дыханию всех, по радужному тору единого дыхания, усиливая нашу непрерывность и целостность поточную. И далее, родные, мы с вами настраиваемся вновь по зернам божественной сборки человека, которые все более и более обретают единство. Итак, мы настраиваемся с нижним зерном из потоков первой, второй, третьей чакры, которая настроена с нотами до, ре и ми. И мы желаем укрепить это зерно через усиление божественных огней и единство в любви. Далее, родные, мы с вами настраиваемся зерном, со средним зерном из потоков третьей, четвертой и пятой чакры, что соотносится с нотами ми, фа и соль. И желаем укрепить это зерно через укрепление силы огненных связей Божественного Сердца. Здесь зона перекрытия – это третья чакра, и через нее мы усиливаем проявление в плотных мирах милосердия и сострадания, любви. Также в районе третьей чакры находится войд, через который мы настраиваемся с множеством космических связей. Далее, родные, мы настраиваемся с верхним зерном из потоков пятой, шестой и седьмой чакр, которым соответствуют ноты соль, ля и си. Мы желаем укрепить это зерно через усиление проявления божественного откровения небес в сердцах и усиление сияния зеркальной части сердца. Мы также настраиваемся и по зоне перекрытия по пятой чакре. Здесь мы усиливаем проявление света и истин через светозвук, целительной и созидательной силе.
Все три зерна едины, родные, и восьмая чакра объединяет все три зерна единой песней и дает выход на более высокие уровни. Мы настраиваемся по восьмой чакре, по единству всех трех зерен. Давайте, родные, также пожелаем настроиться и с алмазной сутью, алмазным сердцем и телом Бога. Итак, родные, сегодняшнюю медитацию мы назвали «Сотворчество». И цель сегодняшней медитации – заложить основы реализации широкой волны сотворчества в любви для наложения, соединения миров уходящей и новой реализации через опыт жизни. Сотворчество в любви – это сила движения в дарении света божественного сердца, а значит и души. Сотворчество – это основа сотворения божественного мира, а потому это главнейшая творческая сила любви, которая проявляется на всех уровнях и является важнейшим способом божественной реализации во всей многомерности и наработанной красоте любви. Все работы мы проводим через основной ключ – это священный ключ триединства Мать, Отец, Дитя. И потому мы вновь, родные, сонастраиваемся, соединяемся по этому ключу, сонастраиваясь еще более тесно с Божественным Отцом и Матерью. Мы также сонастраиваем священный ключ Мать, Отец, Дитя с многомерным ключом Сефирот. Далее, родные, мы с вами желаем произвести укрепление целостности через принятие ключей раскрытия потенциалов творцов или творческих потенциалов. Это укрепление ведется через единое божественное сердце Мать, Отец, Дитя, а также сознание Бог, Человек, Ангел. И потому мы с вами сонастраиваемся по этому процессу с ключом, крестом Вознесения. Мы также сонастраиваемся с лотосом жизнетворения по этому процессу и со скипетром Отца. И далее мы продолжаем, родные. Давайте пожелаем произвести усиление огненных связей сердец с многомерным и многоуровневым космосом.
Далее, родные, мы желаем произвести усиление разных связей от новой опоры проявления мироздания или новой оси мироздания, которая проявляется непременно в целостности соединения Мать-Отец-Дитя и в алмазной сути, и проходит как через плотное тело, как и пространство материй. Оно проходит также и через тонкие световые тела до квантового явления света сердца. Все эти связи мы укрепляем в целостности. И далее мы продолжаем, родные. Мы желаем укрепить и усилить связи целостности творческих потенциалов с единым и непрерывным дыханием любви, то есть с радужным тором, что простирается от альфа до омега. Ибо единое дыхание Святого Духа являет движение, а потому и творческий потенциал при наращивании ритмов дыхания многократно возрастает до проявления в плотных материальных мирах. И далее мы продолжаем, родные, обогащение творческого потенциала идет через взаимообменность всех и всего со всеми и всем, а потому мы укрепляем в проявлении творческого потенциала свой уникальный эдельвейс, а это сила божественной реализации. И производим мы это через сложение связей с потоками единого дыхания и построениями Святого Духа, в том числе через целостное слияние семи потоков и цветов архангелов на восьмом архангеле, архангеле Узиила, что являет радужный спектр Христосознания. Мы также, родные, укрепляем в проявлении творческий потенциал свой а, через многообразие связей с монадами и их в их обновленном единстве и расширении. Мы настраиваемся сердцем вновь со всеми монадами в их обновленном единстве.
Мы также производим это укрепление и через связи с Землей, и потому мы вновь обнимаем сердцем любимую Гайю, а также через связи с пространствами волнового света мы вновь в любви настраиваемся с световым космосом, потенциала и силу божественной реализации через связи с пространствами корпускулярного света, то есть материи. Давайте вновь настроимся также с протоном, электроном и нейтроном, из которых сформирована вся плотная материя. Мы также укрепляем наш творческий потенциал и через связи со всеми веществами и формами, стихиями и царствами в целостности через любовь в одно. И далее мы продолжаем, родные. Любое усиление и укрепление всегда жаждет реализации, а значит и сотворчества в любви. А потому мы желаем с вами укрепить главную структуру композиции Бога-Творца, которая названа нами в проявлении как зерно божественной реализации. Итак, мы вновь настраиваемся на наши зерна божественной сборки человека. Мы настраиваемся на нижнее зерно из потоков первой, второй, третьей чакры. И желаем сонастроить его на сотворение в новейших сонастройках и целостности в мирах проявленного корпускулярного света, значит в мирах плотной материи. Далее, родные, мы с вами сонастраиваемся с средним зерном из потоков третьей, четвертой и пятой чакры и желаем произвести его сонастройку на увеличение сотворческого потенциала со световыми уровнями в перекрытии на плотные слои, а также с богами-основателями.
Далее, родные, мы с вами настраиваемся и с верхним зерном из потоков 5, 6 и 7 чакр. И настраиваем его на сотворение с нашими высшими аспектами, которые мы называем альфа, для сотворческих в целостности подпиток в движении света к омега и проявляя новое древо жизни, проводя трансформации в пространстве матриц жизни, исцеляя и собирая души. И далее, родные, мы продолжаем. Далее мы с вами берем новейшие настройки для укрепления божественной целостности. Так сначала мы желаем произвести укрепление целостности внутри собственного тела. И мы желаем выровнять прошлое и будущее в момент сейчас. Мы выравниваем мужские и женские аспекты. Как и мы выравниваем, балансируем правое и левое полушарие мозга. И далее, родные, такими же с настройками мы желаем укрепить божественную целостность и внутри Земли, и Солнечной системе, ибо все едино, все связано, как большое в малом, так и малое в большом. Мы также берем новейшие настройки для укрепления божественной целостности и внутри галактики Млечный Путь. Мы также укрепляем божественную целостность и с многомерной и расширенной космической монадой. Мы также желаем укрепить божественную целостность, божественный баланс и божественной монаде. И далее мы с вами
укрепляем божественную целостность и баланс, настраиваясь с эталонным зерном души Бога в райских садах, через сонастройку с танцем райских птиц, хранительниц этого зерна и питающих его садов. Так мы приветствуем их, настраиваемся. Божественная целостность и вся охватность, с которыми мы сонастроились, усиливают единение всех и всего, а значит активируют множественность и многомерность потоков сотворчества. Аллилуйя! И сотворчеству в любви. Далее, родные, мы продолжаем. И далее мы с вами принимаем настройки на божественную пару. Божественные пары создаются на принципах истинной любви, многоуровнево и многомерно, потоки целостности. Они являются основой стабильности сотворения на всех уровнях, от грандиозных структур мироздания до красоты духа, рожденных телами дитя. Итак, родные, давайте пожелаем провести активации божественного сердца на соединение в раскрытии потенциалов сотворения в любви, то есть на использование сексуальной энергии как божественного принципа и закона развития буквально всего. Далее, родные, мы продолжаем. И мы с вами принимаем активацию на раскрытие потоков соединения нашего божественного сердца на взаимодействие с нижней системой чакр для сотворения в истинном свете любви любой яркой мыслью Творца, выставленной божественным сердцем на питание от божественных основ через целостность от альфа до омега. И при этом мы выделяем
особо в нижнем зерне центральную чакру, это вторая чакра. И осознаем, что нижняя система чакр настроена также и с нижними космическими слоями или слоями материи и опыта душ через плотный мир. Далее, родные, давайте пожелаем произвести активацию на раскрытие потоков божественного сердца, на расширение связи с высшими парами. Я есмь целое. Далее, родные, давайте пожелаем соединить божественную пару, которая в сути всегда многоуровневая и многомерна, произвести ее соединение на всех уровнях. Таким образом, мы желаем замкнуть потоковую суть божественной пары от квантовости богов до плотных уровней в кольцевое соединение. И далее, родные, давайте пожелаем потоковую целостность божественной пары сонастроить с радужным Тором единого дыхания Святого Духа через божественное сердце от Альфа до Омега. Так, родные, для закрепления тех настроек давайте мы можем использовать свой голос для закрепления и приведения их в более плотные уровни.
Сотворчество — основа и опора мироздания. Сотворчество рождало все, как и саму жизнь. Сотворчество — любовь в мотивах созидания. Сотворчество через вечность всякий раз ведет. Сотворчество — безбрежность переливов света. Сотворчеством рождаем бесконечность всех нас. Сотворчество — слияние разных оттенков цвета. Сотворчеством даруется и исполнение мечтам. Сотворчество — любовь в небесном и земном мире. Сотворчеством передаются достижения любви. Сотворчество — возможность обнять единое шире. Сотворчеством всегда рождалось продолжение «мы». Сотворчество — рождение звуков и мелодий жизни. Сотворчеством рождаются идеи и соки силы жить. Сотворчество — великие духа и вдохновенье миги. Сотворчеством всегда утверждалось счастье любить. Итак, родные, на этом можем завершать сегодняшнюю нашу голосовую часть работы. Мы благодарим всех, благодарим все наше бесконечно прекрасное единство в любви, новейшее сознание Бог, человек, ангел, и все, а значит и все силы богов, сияющих космосов, Святого Духа, священный ключ, Мать, Отец, Дитя. Аллилуйя любви, аллилуйя нашему единству в любви и в многомерном сотворчестве. До новых встреч, родные!